С вами снова Лена Касьянова И сегодня я буду проводить опрос э, Нравится ли моим подругам учиться в школе Первое Давай. Настя, нравится ли тебе учиться в школе? Ну да, мне нравится учиться в школе М -м, Ты любишь школьную столовую? Ладно, ну это я понимаю, почему она тебе не нравится Ладно, следующее Настя, какие оценки ты получаешь? Нас, nice, ладно, спасибо. А еще, э, что тебе нравится вообще в школе? Зачем ты, ну, не знаю, какая у тебя цель в школе?

Следующая это моя подруга Ангелина. Ангелина, нравится ли тебе учиться в школе? Да, нравится еще как. Э, для чего ты ходишь в школу? Я хожу в школу для учебы, конечно, мне нравится учиться, я хочу быть умной. Ладно. Что тебе в школе нравится? Ну, вот, например, там подруги, уроки, или что тебе нравится? В школе мне нравится пародировать, когда мы гуляем. Ладно, теперь э, ш, нравится ли тебе наша столовая? О, нет, столовая очень плохая, и я вам не посоветовала бы ей сказать. Ну, не знаю, нас мало, наверное, кто смотрит из нашей школы. Ну ладно, совет это хорошо. И э, расскажи, э, был ли у тебя какой-нибудь очень плохой случай в школе? Самый ужасный случай вообще за все твои пять лет? Да, был, когда меня Лиза сильно ударила. Еще раз повтори. Э, был вот такой случай, когда мы поссорились с Лизой на лесу, же, и очень плохо. Ну, короче, она меня побила. Вот так. Побила? Что? Простите, она тебя побила? Да, побила. Ты сама видела, потому что очень плакала. А, это помню. Ладно, и самый последний вопрос. Какой у тебя любимый урок? Самый любимый урок это Кидра. Потому что я вижу, что Кристина Сидина и Александров Александров. Ой. Ладно. Нет, не в контакт в Ютубе. Ладно, пока. Спасибо. Ладно, больше мне никто не отвечает. Ну, мне кажется, на этом все. Я даже скажу сама, что мне нравится в школе. Ну, мне не очень нравится ходить в школу, но мне еще и при этом нравится. Потому что Ах, там есть мои лучшие друзья. Да, мои лучшие друзья. Пф, ладно, уроки мне не нравятся. Хотя мне нравится и рисую я, так сказать. Э, потом... Я люблю технологии, когда мы лепим из пластилина. Не знаю почему, но мне нравится лепить из пластилина. У нас же будет рубрика «Лепим из пластилина». Это мне что Это было очень странно. Школьное соло мне не нравится. Кто-то в томат, выжат ужасно. Ладно, ну и вот теперь уже на этом все. С, с вами была Ульяна Касьянова. Всем до новых встреч.